Сейчас. Но если пошутили, то очень классно. Реально, 1917. Опять у меня телефон глючит. Телефону вроде не наливали. А нам совсем чуть-чуть, а он глючит больше. Ой, девчонки, девчонки. Девчули, как я люблю говорить. Да, еще и дзынь-дзынь делает. Это ежели звонок не будет внешне работать, надо с собой... Где? Звенеть. Ой, шкодницы. Ой, Юмор ФМ отдыхает реально.